Я сегодня пела, это глава 8 про вологодские пледы. Петь про вологодские пледы. Петь, Диона. Снимайте штанцы, снимайте. Снимайте свои футболки, <resulted> снимайте трусы и кеды. доставайте вологодские пледы. Следующая. Бояться, девчонки, не надо бояться, давайте скорее раздеваться, перероблившие яйца. Следующее. Глотни, пожалуйста, Зима, Глотни, пожалуйста, папа. Глотни, пожалуйста, брат. Мой армянский лимонад. потом их не снимает мама, их не снимает папа, их не снимает даже Гога, лишь их стакан рога. Следующий вам локи. Все закончилось, сиди. Сейчас... А давай снимем интервью? Давай? Нет, я так быстро снимаю. <решил> Валерий. Валерий. Ну, потом решишь, Мы находимся в эпицентре событий. Ой, <как> событий, которые происходят просто... Так, как это будет? Пошли, пошли. У нас есть самый главный герой. Между прочим, когда спрашивают, кто такой герой, так это Валерьев. Валерьев.

Ой, пишете, как... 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 Ой, пишете, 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 пишете. Машина туалета. Оператор, а кто ваш герой? Аператор. Аператор. Кто? Николай Владимирович и Евгений Михайлович Павлович. Ну, кто любит гипноз? Видишь, он на Степана посмотрел на поездку. Говорят, что я не умею, я не гипнотизер. Что? Я не гипнотизер. Она вот человека припила. Ну, но... еще не проснулся. Я же говорю, что я Екатерина гипнозом на спать. Что вы делаете? Они ну, тупые походы, я не знаю вообще. Мертвые люди, понимаете? На самом деле... Это, ты тоже герой. тоже герой. Ты Он утверждает, что да, в наше да, время нету героев. И их подготовка через типы. я найду человека, который точно... Кто его герой? Юля, Юля, Юля Юли, как? как? Юля. Я, я хочу, я хочу передать привет маме, <свят> папе, <свят> <свят> пацанам в Южной Будово. <свят> <И все, свят> я, <свят> я нашла, нашла человека. Идите со мной. Драк. Драк. Человек, который сам, сука, снимет кого угодно. <свят> <свят> ну Кто <Окей>. ваш герой? Мой герой?

Прописано у себя. Прописано у себя. И что прочим, этот человек, он сам не любит сниматься, а там снимается вот так вот. Отлично. И его герой, наверное, Дэви Вичерсон. Я не знаю, кто его герой. Сейчас мы обратимся к следующей нашей бомбе. на Викторовна Рухлиста, человек тяжелой судьбы.

Что еще спросить? Нашла! Нашла вопрос, который сейчас не устрашивается у всех. Пошли дальше! у пятерых одноногих инвалидов. Пальцев ног? Пальцев вообще. У пятерых одноногих инвалидов. 25. Молодец. Кто сказал? 25? Марина, сколько пальцев у пятерых одноногих инвалидов? Столько а, ну да. а, если все посчитать? <Стрыл> дальше. <Стрыл> дальше. Дальше. Сколько пальцев ног у пятерых одноногих инвалидов? какие все умные. Ладно, я поняла. Давай сейчас сделаем передачу «Жди меня». А, «Жди меня» сейчас. А, вот, пошли. Или Жди меня Из Иринжика а, а, китайский Жди меня Этот человек родился в провинции Сычуань <связывающий> Где Хуанхэ Ну, было Хуанхэ У него был брат Хунзинчао Которого он очень сильно ищет <связывающий> Степа Мы нашли своего брата Хунзинчао Сейчас по плану должен сказать, это не мой брат, а я должна сказать, как ты себе представляешь в этой миллионной стране найти именно твоего Хунзи Чао. Привет, Хунзи Чао, и вольник, и видимо, афири. Хунзи Чао. Ты блядь? блядь. Ищите друг друга что бы ни было. Наша передача. А номер? Там на вокзале у нас есть ларек. Ларек, ларек. Ларек такой. Там можно найти наших, в общем-то, телеведущих. Окей, Димон, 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 дальше. не да, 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 да. И Яхта за 7 миллион, долларов. И автомобиль! А, Николай, ну, конкурс, ой, в э, смысле, задание. Средство передвижения 10 секунд. Я тебе кабанья, сорямо, и Там ехал автомобиль. Средство передвижения на колёсах. Успокойся. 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 Для чтобы правильно танцевать под локами, нужно максимально расслабиться. Расслабить мышцы плеч, просто вперед. Вперед. Смешать кипно, не И так далее, Кстати, мой кумир — это Виктор Валера, Валера Поверь. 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 А ты знаешь, что действительно фанат Виктора Калины? Ты человек года по версии журнала Поверь. Поверь. Блин Поверь. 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 действительно живет Поверь. Поверь. Виктора Калина любишь? Подожди, подожди, мы. Кто это? Мы тысячи километров проехали. Кто это? А нет, сразу с Владивостока в восемь часов утра до Москвы, потому что Москвы сюда, потому что мы хотели видеть фаната Виктора Калина. Виктор Калинов, его воплощение. Это не вы. Что это вообще такое? Кто вот такой мужик, вот такой с бородой, поет шансон. А может быть ты любишь группу Бутырка? Да хав, ладис, Не слышал? И ты фанат дырки? Блин. Обещаю действительно вам ну, не Как вы думаете, стоит ли мне чего-нибудь перекупить, чтобы мне стало легче? Нет. Присылайте номер на номер 448422, ответ да или нет. или полное говно.ру. Пошли пройдем Самое... В общем, всех нас. Это Вероника Евгеньевна Алюшина. Да. А. Да. А. А. Да. да не надо меня снимать. Потом там... а. я... да. я... да. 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 попадет а. в интернет, и не у Если это попадет в интернет, то я сама его убью. Как это Ингеборг и до повесит. И мы все повесим, я сама повешу Ингеборга и всех остальных. Если это попадет в интернет что она является девушкой, будущей женой великого баскетболиста. Вини, он же ингибург. Расскажите, тяжело ли уживаться с такими игроками, <связываем> с такими срабетами, как ингибург. За нему тяжело со мной. Да, Вы не видели Ингибурга. Ингибург сука, в голубых шортах играет в баскетбол. Дальше. О -о -о -о! Он отошел до от сна, посмотрите. Спасибо. А Криминальная хроника. Ладно, теперь кавказская часть нашей аудитории. Я не могу говорить. Мол, можно прикрыть. Загнили на Валерия Валерьевна, Валерьевна. Тихо. Но вновь. Вновь, пять, шесть, Я знаю, что вы являетесь Арлина, а, вообще это только <смех> хотел. <смех> Токио Хотель. Он Токио Хотель, розовый тачок. Он же Эмо. Ты что, не Ой, Эво! Валера Эмо? Валера Эмо! теперь Валеру <laughs> на бан. <laughs> а, как вы вообще можете быть сестрой такого человека? Эпатажничного. <laughs> вообще такого это виновата моя мать. А это мать? Это мать Кавказская мать. Поднимите эту кавказскую мать. Кавказская мать. Желтый детей Батя он такой. Я мать-одиночка. Вот, прикинь, она воспитала настоящего фаната Виктора Калина. Причем Эмма, фанат Виктора Калина. Эмма. А как у нас посмелились, в общем, нас детей, на таких чудных? Как вы таких ну, я вам могу сказать, что это очень сложный эксперимент моей судьбы.